тебя что, в голове джаз? А у тебя что, в джазе голова? Может, все-таки у тебя в джазе голова? Может. How glad the many million. Ну что, нравится? Тут джаз, тут пианист пианинит, барабанщик барабанит, вокалист вокалит и саксофонист саксофонит. Ну, в общем, нравится. Стих сочинить, что ли? Вокалист, вокалист, что дрожишь ты, словно лист? Ты поставь-ка свой бокал, покажи нам свой вокал. Здорово! Остаешься? Ага. Можно? А чего это вы саксофоните? Вокалист, вокалист, что дрожишь ты, словно лист? Ты поставь-ка свой бокал, покажи нам свой вокал. Странно. Есть же фильм «В джазе только девушки», а у вас тут, я смотрю, одни парни. Не одни. Ты же видишь, что нас несколько. Это многое объясняет. Зато девушка у нас одна. Вот ты. Играй на пианино. Алло. Говорит Рок. Алло. Пора, Рок. Ну как там? Алло, крутяк. Там птица летала и саксофон. А у тебя что, в голове рок? Ага, голова в роке. Пока. Тебе что, плохо? Я пою. К тому же мне страшно, вы так громко играете. Мне орать понравилось. Поорем еще? Поорем. Все, у вас тут очень шумно. Пойду я. Стой, птица еще не прилетела. Алло. Говорит попса. Алло. Попса? Ну и Кристина. Чего? Ничего, попсовая твоя голова. Ну а что, я виновата, что ли? Давай иди в свою попсу. Ты мой мальчик, я твой зайчик. Поцелуй меня, но только за пальчик. Я твоя зайчик. Ты моя мальчик, я твоя пальчик, ты твой мальчик, зайчик. Сколько раз вы еще это повторять будете? На, посмотри. Я зайчик, ты еще мальчик, ты ко мне подойди, от любви не умри, зайчик, пальчик. Тьфу, а где еще слова? Нет, остались в холодильнике. Что ж вы сразу не сказали? Хм, а это наша новая песня. Споем? Сказал ты мне, как обидно стало. Нету чувств тебе и больше их не стало. Погодите, а какая в этом связь? Почему он сказал хм, и это значит, что в нем нет чувств? Ну, потому что он мой молодой человек, и я ему говорю, ты моя любовь, а он мне хм. Значит, он ко мне ничего не чувствует. Предположим, но вы поете, нету чувств в тебе, и больше их не стало. Раз больше их не стало, то их и раньше не было. Так почему же вы с ним встречались? Ну, баранки гну. О, это же наша новая песня «Баранки и панки». Сейчас спою. Мы сидим и грызем баранки, мы безбашенные, словно панки, баранки, Хватит! Текст у вас дурацкий. Где ваша птица? Алло! Говорит тишина. А зачем эта птица? За горами и лесами. Эй, а как нам домой возвращаться? Как тот козел! Алло, птица!